Привет, меня зовут Лев Калашников. Я живу и работаю в городах Москва, Сиэтл. Вот уже более 10 лет я занимаюсь фотосъемкой, созданием различных видеопродуктов и приложений для мобильных устройств. Сейчас вы наблюдаете примеры моих видеоработ, которые я срежиссировал, снял и смонтировал. Я занимаюсь созданием видео от и до. От формирования идеи, составления сценария, написания музыки, привлечения необходимых актеров, до непосредственно работы с камерой, руководства на съемочной площадке, добавления музыки, эффектов и окончательного монтажа. Я имею большой опыт создания рекламы мобильных приложений, музыкальных клипов, документальных фильмов, частных видео, презентационных роликов различных организаций и личностей. В моем видеопортфолио вы увидите экшн-сцены, снятые на специальное оборудование, начиная с разнообразных объективов, скоростных и крепежных камер до стабилизаторов изображения типа Steadicam. Как программист я создал более 60 обучающих программ для платформы iPhone, Android и Windows Phone о боевых искусствах, танцах и музыкальных инструментах. Поэтому у меня колоссальный опыт съемки и обработки обучающего материала на любую тематику. Я работаю с атлетами и талантами мирового класса, такими как Таки Кимура, лучший друг Брюса Ли и единственный сертифицированный самим Брюсом мастер кунг-фу, командами Massive Monkeys и Rocksteady Crew, чемпионы мира по брейкдансу, Вахтангом Каландадзе, вице-чемпионом мира по битбоксу, Федерацией паркура, трекинга и экстремальных боевых искусств Street Union и Underways, ведущей организацией экстремальных видов спорта России, Мэстро Шуша, признанный лучший в мире капуэрист, школы Кардао Джиора, Абада и Пенасенал до Санта-Крус. Вадимом Токаревым, чемпион мира по вольной борьбе среди армейцев, чемпион Азии по вольной борьбе. Юрием Верховниковым, чемпион Восточной Европы по стандрайзингу, член международной команды Red Bull. Алексеем Гуляевым, международный инструктор тэквондо 6-го дана и другими. Спасибо за просмотр. Более подробную информацию смотрите на моем сайте lk47.com. Всего доброго!